Привет всем опять. Вот у нас сегодня солнце вышло наконец-то. А то было много дождей. Все намного красивее, когда солнце. И хотела опять показать, как цветет все. Азалия вот уже опадает немного. Но зато каллы вон какие. Огромные вымахали. От дождя все падает немного. Это вот мой новый рододендрон там раскрылся так. Маленький еще пока. Но когда вырастет, будет красивее, конечно. Пока еще маленький. Вот. Всем растениям очень тесно, не хватает места. Ну, что есть, то есть. Уже ничего не поделаешь. Лягушки прыгают. Будет клубничка, надеюсь. Вот эти ландыши уже начинают тоже подсыхают уже. Конец уже. Сорняки. А? Бавит лесу леса во мне. Ирисы начинают раскрываться. Вот, сажаю немножко всего, но трудно, место найти трудно, особенно под солнцем. Это вот наш старый рододендрон, тоже уже как бы подсыхает немного, ветки уже редкие, не так, как раньше. Ну, красиво все равно. Это вот свекла маленькая, пока еще не знаю, хватит ей здесь солнца или нет. Солнца мало в этом саду. Лезет все само. Тут климатит, да? Климатит или климатис? Распустился цветочки. Что-то тоже ему не очень здесь. А, ну это старая ветка это. А нет, это вообще другое растение, по-моему. В общем, тут черт ногу сломит у меня. Просто черт ногу сломит. А там вон розовенькие. Еще не все, наверное, открылись. Только начинают открываться. Вот такие вот дела. Все время все меняется. Ну, сейчас пошло, прям пошло. Все полезло. Особенно, когда солнце выходит. Что не каждый день, к сожалению. Вон это жасмин весь раскрылся вовсю. Пахнет просто обалдеть. Благоухает. Здесь вот у нас скоро должен открыться цветочек. Начинает открываться.
Розе скоро откроется. В общем, дикость сплошная, как в джунглях. Ну, смотрю, в России тоже уже цветет все. Тоже пришла весна. Господи, все падает, падает. Это вот лаванда. Черт ногу сломит просто в этом саду. Потом подрезать надо будет все это. Ну все, и вам хорошего лета. Еще не совсем лето. Хорошего тепла, теплой весны прежде всего. Ну и надеюсь, лето тоже теплое будет. Вот она свекла. Цикорий скоро зацветет. Орешина наша. Ну, давайте, целую всех. Пока, пока. До скорого.